Природа — это наш самый великий учитель, который всегда готов поделиться своей мудростью. Благодари за красоту природы, за ее силу, ее спокойствие и ее бесконечную гармонию. Почувствуй связь с землей под ногами, с воздухом, которым ты дышишь, и с солнцем, которое согревает тебя. Благодари за каждую звезду, за луну, которая освещает твой путь, и за каждое облачко. Просто выйди на улицу, сделай глубокий вдох и поблагодари мир за его невероятную красоту. Природа помогает нам вернуться к себе, к своей истинной сути и почувствовать себя частью чего-то большего.